На конкурс читаю стихи для labirint.ru. Стихотворение Марии Пожаровой «Заклинание зимы». Исполняет Майорова Лиза, 6 лет. Разукрасила зима на уборе бахрома из прозрачных льдинок, звездочек, снежинок. Вся в алмазах, в жемчугах, в разноцветных огоньках. Льет вокруг сиганье, шепчет заклинанье. Лягте мягкие снега на леса и на луга, тропы застелите, ветки опушите. На окошках Дед Мороз разбросает хрустальных роз. Легкие видения, хитрые сплетения. Ты, метелица, чуди, хороводы заводи, взвейся вихрем белым, поле посидела. Спи, земля моя, усни, сны волшебные храни. Шли по чуладе, но попали.